За крок до 100 відсоткового вікенду знаходиться стартап-шоу. і Лайк та Містер Сані вже устанній відпочинку, тому що після такої музичної паузи хочеться знову співати. Тож це, ми, це зараз ми проспіваємо про наступні суперечі. Робочий стіл із місцем для сну. как будет выглядеть жилье на Марсе. А також стартап экс противника Google, який Трапов в утрику на популярнейших соцмереж. И именно сейчас этого стартапа мы и коснемся, потому что речь идет о таком, о таком Стартапи, интересном приложении о или соцсети, не знаю, как называйте, как хотите, под названием Pinterest. И если оно у вас установлено на гаджете, или вы могли вообще смотреть, что это такое, достаточно интересная вещь. Которая собирается громад, громадное количество картинок на разные абсолютно совершенно темы и кстати сейчас вот сейчас за показан... основного со... Google, точнее Google Бен Зильбербан. и он в возрасте 26 Zilberban. лет и основал соцсеть Pinterest. И команда, кстати, решила избавиться, ну по сути, это от популярных Facebook, Tumblr, Twitter и хронологического порядка всяких разных э, жестких организационных структур и заменить это все на самую обычную сетку с изображениями. Глядя на которая создается впечатление на самом деле, как ну, будто посетил супер интересную креативную выставку. Вот, и, короче, а так... в начале квитня 2012 года сервис обогнал за видвидовольностью, за LinkedIn, а также в третью социальную мережу в США, поступают же слыша Facebook и Twitter, то есть пыко буку и Свитера. А плюс тут как бы еще и можно все эти картиночки сортировать, делиться с друзьями. И очень часто, кстати, фотографы, даже сами вот, фотографы, креативные Креативщики, да? Они Креатив, пользуются этим приложением для того, чтобы создать свои профайлы и э, э, иногда слизывать даже некий материал. Это я вам скажу уж по раз. Плагиатить. Да. Стартап-шоу с в одном и снова в эфире. И мы с Лавикой уже готовы познакомить тебя с и выноходами, креативными проектами и лайфхаками крутых стартаперов. Следующая новость вам на 100% понравится. Уже разработан специальный стол для работника, офисного работника, который позволяет очень быстро также еще и своему хозяину поспать. Я объясню сейчас, в чем речь. о чем речь идет. Греческая компания разработала действительно необычный рабочий стол для офисных работников. И его особенность, он очень быстро, буквально за секунду превращается в необычное место для сна и э, до отдыха. Вот посмотрите. Смотрите, это сидите. кажется, пишел Pit А, Кстати, ну, во множественном случае считается, что идеальным подобное приспособление будет для тех, кто работает в режиме постоянных дедлайнов. И им Дед все время нас. есть что работать и над чем работать. Поэтому там буквально пауз для сна. Но ну, так же, как и брейков у офисных работников, совсем немного, тем не менее, они частые. И в этих несколько минуточек можно позволить себе подрыхнуть прямо вот в офисе, не Ладно. Главное, да, чтобы да, не заважало, а больше с Марс, Марс, Марс. Там нещодавно нашли воду, и теперь действительно там будущее еще и життя. вас нас, людей, а может, и не. Можливо, с роботов, которые будут, кстати, там будувати целые будинки. Так вот, архитектурная компания под названием Foster Plus Partners представила проект жилья на Марсе. Оно рассчитано, кстати, на четырех астронавтов. И архитектору предполагают, что дома будут изготовлены с помощью 3D-печати, которые будут заниматься, будут заниматься роботы до прибытия а, путешественников, которые астронавтов, а, которые прилетают на Марс. Значит, вначале роботы а, прилетают, ищут правильный участок, а, выискивают то самое правильное месторасположение, а после уже строят временный домик для путешественников-астронавтов, чтобы там можно было уютно, удобно разместиться и почувствовать себя, как на Земле. Сегодняшний стартап был максимально музычный. Мы не только узнали про музычные стартапы, но и слушали их. их. О! Отже, сегодня мы познакомились с украинской командой Indietronics и слухали их почесть. помимо музыки мы, естественно, конечно же, вдохновлялись ответами наших любимых артистов и звезд. Сегодня они страшили нас с ответом по поводу того, что такое Digital Detox. Digital Detox – это диджитал очищение какое-то. Шуша. Шо, шо Это, напевно, когда перенасыщение гаджетов в жизни и необходимо побыть на природе, часть от виртуальной реальности. Давидки слова понатягива. Не знаю. Что это? Откуда? Отчего? Где эти слова. Где вы берете эти слова? Знаете. Музыка и кино, которые позволяют как-то прийти в себя и очистить себя от каких-то негативных эмоций. Я не знаю, это где в этом Digital Detox, это, наверное, детокс для роботов. Точно. Знаете, мы так рады сообщить вам, что все же пятница завершается. Тем не менее, грустная новость о том, что стартап-шоу мы тоже, э, увы, должны завершать вместе с этим. Сань, ты не плачь, не горюй, ведь у нас а через выходные мы снова встретимся. А вы ожидайте, потому что мы пока что улетаем для того, чтобы приготовить для вас более свежие, более интересные и супер эмоционально крутые новости. Я у понедельника по вашему себе.